течение ближайших 3 минут ты услышишь информацию, которая повергнет тебя в шок. Скорее всего, ты никогда не задумывался над тем, что сейчас услышишь. Практически все люди упорно работают на одной или даже нескольких работах, в надежде на то, что однажды их жизнь превратится в мечту, и долгожданное счастье станет не просто красивым словом, а стилем всей жизни. Из года в год у них есть только 3 события в работе, приносящих облегчение: выходные, день зарплаты и отпуск. Все остальное время эти люди остаются пробелами в книге успеха, закапывая себя в должностях обслуживающего персонала для более активного и успешного населения. Они мечтают, что однажды они поднимутся по карьерной лестнице или найдут более достойную работу, и вот тогда их оценят по достоинству. Но сколько бы они ни меняли место работы и как бы упорно ни трудились, всегда найдутся люди, которые зарабатывают в десятки и даже сотни раз больше денег, чем они. При этом у них еще и остается больше свободного времени. Как это? Многие из вас, включая тебя, думают, что это обман, воровство или мошенничество. Ведь ты честный человек и так трудишься по 12 часов в сутки. И даже если станешь работать круглосуточно, тебе никогда не догнать этих людей. Так что же такого они делают, чтобы зарабатывать в сотни раз больше, чем ты? То, что ты сейчас узнаешь, полностью изменит твое представление о том, как можно честным и легальным способом зарабатывать деньги в сотни и даже 1000 раз больше, чем есть у тебя сейчас. При этом можно быть значительно свободнее и тратить время на то, чтобы строить свою настоящую интересную жизнь, наполненную смыслом и серьезными деньгами. Для этого не надо обладать специальным или высшим образованием, и даже не надо иметь какой-либо опыт работы. И, конечно же, для этого тебе не надо участвовать в каких-либо махинациях или финансовых пирамидах. Похоже на сказку, ты просто никогда не думал об этом по-настоящему. Ты и твои знакомые мылись, моются и будут мыться. Продукцию какой компании ты используешь? Когда в последний раз она платила за то, что ты пользуешься их продукцией? Какая компания платит большие деньги? Это Oriflame. Ты думаешь, что ты все знаешь о компании Oriflame? Ты думаешь, что в Oriflame можно зарабатывать только бегая с каталогом и только на продажах? Я готова тебя удивить. Это не так. Представляем вашему вниманию новое направление Oriflame Online MLM 3.0. С помощью нашей готовой модели работы вы сможете построить свой бизнес по всему миру через интернет, не выходя из дома и без вложений. Если твоей смелости хватает не только на то, чтобы смотреть этот ролик, и ты готов к переменам, тогда будь готов к тому, что данная информация даст тебе возможность уже в течение ближайшего времени заработать денег больше в 1000 раз, чем ты зарабатываешь. Никакого риска и больших инвестиций. Сегодня много простых людей в Европе, Америке и странах бывшего СССР полностью изменили свою жизнь, получили финансовую независимость и помогли своей семье и друзьям. В день они зарабатывают больше денег, чем их прошлые месячные оклады. Что нужно тебе сделать, чтобы прямо сейчас начать зарабатывать действительно хорошие деньги? Обратитесь прямо сейчас к человеку, который вам дал это видео. Он даст ссылку на бесплатную онлайн-встречу с нами. Мы поделимся секретом, показав тебе простую работающую систему, используя которую ты сможешь довольно быстро поменять все в своей жизни. Это легко, это просто. Ты давно ждал этого момента. Сейчас шаг за тобой.